Alors cette caméra est sur nous deux et celle-là sur vous. На меня. Мгм. Vous parlez en anglais ou c'est mieux en russe? Лучше на русском. C'est mieux en Я russe. говорю на английском, но, Je скажем parle un так, peu anglais, такой mais бытовой уровень. c'est un niveau assez faible. Pouvez-vous vous présenter votre prénom? По-английски? Да, без проблем. En anglais, oui, avec plaisir. Alors présentez-vous en anglais. Yes, of course. Votre nom, votre âge. No problem. Mhm. Vous pouvez démarrer. Now, Maintenant, my name is Yulia mon nom est Yulia. Levkovich. Now I live in Poland. Je vis en Warsaw. Pologne, Sometimes à Varsovie. I come back to Ukraine. Parfois, je reviens en Ukraine Because I have in Ukraine my parents. parce que j'ai mes parents qui vivent ici. And in Poland I have my own business. En Pologne, j'ai mon propre business. This is company foreign cars. C'est une compagnie de machines étrangères, de voitures étrangères. I hope in next time. Et j'espère dans le futur Maybe I stay in Poland. Rester and, en Pologne my business. et continuer mon business. But I want meet normal and positive man. Mais je voudrais in rencontrer my un life. homme bien et positif dans ma vie. It's my dream. C'est mon rêve. Alors vous venez de Rovno, vous êtes né dans cette ville? Нет, Non. я родилась в России. Je suis né en Russie. Да, в Невинномысске. Я там прожила 2 года. J'ai и vécu мы là-bas 2 ans. переехали сюда, Et с ensuite on est родителями, venu в ici Украину. avec mes parents en Ukraine. Vos parents sont ukrainiens? Папа украинец, а мама белорус. Mon père est ukrainien et ma mère est biélorusse. Vos parents vivent dans cette ville? Oui, ils vivent ici. Donc c'est la raison pour Поэтому я laquelle vous êtes приезжаю ici. сюда, конечно. Oui, c'est pour ça que je viens ici, bien sûr. Vous avez des У enfants? меня есть дочь, J'ai une ей fille. 23 года. Elle a 23 ans. Вот, она живет здесь, в Ровно. Elle vit ici à Ну, Rovno. иногда приезжает ко мне в Варшаву. Et parfois elle vient me voir à Varsovie. En Pologne, les conditions pour le business sont meilleures qu'en Ukraine? Я бы не сказала, что там условия для бизнеса Je dirais pas que c'est лучше, mieux но pour le там, business, как бы более цивилизованно mais c'est это plus происходит. В Украине civilisé. это немножечко по-другому. Здесь En Ukraine, il y a бюрократия, beaucoup de bureaucratie. и как бы в этом есть большая проблема. Et c'est ça В le Польше problème. такого нет. Вот, но En с другой Pologne, стороны, в non, il n'y a Польше pas de более problème. высокие налоги. Но это уже такая экономическая тема. Mais c'est un thème économique. Votre business, c'est quoi? Сдача машин в аренду. Je donne des machines en location, Да. des voitures en location. На прокат. Des voitures en На location. прокат. Хорошо. И вы можете описывать мужчины, которые вы Vous хотите pouvez décrire l'homme que vous voudriez rencontrer, Конечно, bien могу, sûr. да. Но мне бы хотелось встретить Je мужчину, voudrais rencontrer un который homme неплохо бы выглядел, qui a une belle был бы apparence, достаточно спортивный, qui est assez вел бы здоровый sportif, образ жизни. qui a un mode de vie sain, То есть человек, который занимается Un homme спортом, qui fait du которому sport. интересно там, например, какие-то поездки qui est по новым intéressé местам, à visiter de который nouvelles любит новые позитивные endroits впечатления, pour avoir в des меру impressions романтичные, в positives, меру практичные. romantiques, Человек, pratiques. который уже чего-то в жизни достиг. Un homme qui a déjà réussi quelque chose dans sa имеет, vie. возможно, свой собственный бизнес, Peut-être или qu'il a son какую-то propre интересную business, работу, ou alors un travail которая intéressant его увлекает, qui и, l'intéresse, в которой он может развиваться. qui le développe. Ну вот именно вот такого бы мужчину. Voilà quel genre d'homme je voudrais Который rencontrer. в жизни чего-то умеет, достиг, Un homme qui sait faire quelque способен chose dans sa развиваться vie, дальше, не стоит qui se на месте, développe, qui reste который pas en любит place, путешествовать. qui veut voyager. И вы думаете, что брачное агентство это именно место? Vous pensez que где l'agence можно matrimoniale, встретить c'est un endroit où on peut мужчину? rencontrer ce genre d'homme? Но я думаю, что у брачного агентства Je pense que dans une больше agence matrimoniale, il y a plus de возможностей, possibilités, инструментов для d'instruments того, чтобы непосредственно увидеть такого pour voir, мужчину rencontrer и directement подобрать. ce Потому что type когда d'homme. ты встречаешь человека просто в реальной жизни, Parce que quand то, tu rencontres quelqu'un dans la соответственно, тебе vie de нужно tous les время jours, для того, чтобы ça его prend du узнать, temps pour le понять, connaître, pour comprendre,
Ну, то есть в любом случае происходит какая-то затрата времени, il se а у меня passe не beaucoup всегда de оно temps есть, это свободное et j'ai время. pas beaucoup de temps Поэтому libre. я обратилась в C'est pour брачное ça que je me suis adressé à une agence matrimoniale. Vous faites confiance à vos spécialistes. Доверяют, да. Oui, je fais confiance à mes spécialistes. Они хорошо работают, да? Ils travaillent Ну, bien, они n'est-ce pas? занимаются тем, да, что они анализируют информацию, Oui, ils analysent l'information, как бы отбирают то, что мне интересно, ils choisissent ce qui m'intéresse, систематизируют ils и font так далее. une То есть я уже в результате systématisation получаю готовое. et ensuite on reçoit un résultat И у вас уже были встречи? clair. У меня была только Vous avez одна déjà eu des встреча, rencontres? J'ai déjà eu une rencontre, только одна. seulement une, Ну, как бы, скажем так, mais je dirais que ну, этот человек не очень меня cet homme заинтересовал. m'a pas tellement Ну, intéressé. мы так очень замечательно с ним поговорили, On у a нас много bien общего discuté, on оказалось. avait beaucoup Ну, de choses в en плане, commun, например, чтобы это было mais pour dire que что-то более c'était близкое, то plus rapproché, non. Не чувствовали? Non, vous n'avez pas senti. Есть женщины, которые сразу Il y a des же femmes qui sentent чувствуют, tout de это suite, как, любовь на первый qui взгляд, pensent а есть le coup de женщины, foudre. которые Puis il y a des femmes qui хотят строить qui постепенно. préfèrent Вы construire как- sur la как durée. вы Comment vous êtes? я функционируете? более, наверное, склонна к Je suis plutôt варианту inclinée строить постепенно. du côté de la femme qui construit par étapes. Все нормально? Да. Я не перемещаюсь. Je ne suis pas trompée. Si Ну, vous я ж bougez, выхожу, да, из этой ça peut зоны. poser problème. Лучше постепенно, C'est потому mieux что, de faire любовь pas à первого pas, взгляда, parce мне que кажется, le она coup de свойственна foudre, более, там, в молодом возрасте, je pense que c'est когда plutôt тебе quand on est 16-17 jeune, лет, quand on когда a ты 16 видишь, ou сразу 17 ans. можешь влюбиться. On А voit et когда on ты уже в peut таком tomber возрасте, amoureuse. когда ты уже способен анализировать, Je suis plutôt à l'âge où je suis capable d'analyser то, ну, l'information. скорее всего, что вот когда ты узнаешь человека, Et quand тем более tu он тебе apprends может или la нравится, personne, или tu не peux savoir нравится, s'il te и plaît ou уже s'il te plaît делаешь pas. выводы какие-то. Мгм. И вы более чувствуете или Vous ressentez вы plus сказали ou сначала, что vous avez dit au для départ вас que важно, чтобы мужчина хорошо pour vous, выглядел, c'est чтобы он был important que хорошо l'homme ait одет. une belle apparence, qu'il soit Для bien вас habillé. визуальный Vous êtes plutôt эффект, это visuel. тоже важно, да? L'effet visuel est Визуальный important. Ну, Oui, я не l'effet могу сказать, что visuel, это у меня на первом je ne peux месте, pas dire que c'est en но première хотелось бы, position, чтобы mais je voudrais que мужчина за l'homme собой следил, fasse конечно. attention à И lui, в плане физической sur le plan physique, формы, la вот, и в forme, плане внешней. Я не говорю, что это et должно aussi быть sur там le plan доведено до visuel. какой-то идеальности, Mais je veux pas non но plus que ce чтобы это soit был quelque человек chose qui soit ухоженный, idéal. который бы следил за своим здоровьем, Un который homme бы qui fait следил attention à за sa своей santé, фигурой. qui fait attention à sa Хотелось бы, figure. конечно. Но я Je понимаю, voudrais, bien что sûr. это далеко не всегда так Mais je происходит, sais в que меру c'est pas каких-то toujours comme ça. обстоятельств. Кто-то больше занят, кто-то не Il y a может там des hommes qui уделять sont больше très времени. occupés, il y a des hommes qui n'ont pas le temps de faire du sport. Естественно, что внутреннее содержание человека и его отношение к жизни, это тоже очень интересно, Son поэтому rapport à я la не vie, делаю c'est ставку très только на important. внешность. Окей. И я думаю, что первый вопрос, который возникает Et je pense que la première chose qui va dans la tête d'un homme, c'est si vous avez votre propre business, si l'homme vit en France ou au Canada, est-ce qu'elle va laisser son business pour moi ou pour vous, la famille, c'est en première position ou votre business est en première position? Comment vous voyez ça? Parce que vous rencontrez des hommes à l'étranger. Конечно, для меня интересно в первую очередь семья. Bien sûr Я que pour готова moi, продать la свой première бизнес, chose, c'est la он меня famille. не Je suis prête à vendre привязывает, то mon есть я business. уже Je ne suis pas attaché. сейчас понимаю прекрасно, что можно бизнес делать можно в любой стране. Un business, on peut le faire dans n'importe quel pays. Поэтому, если мне действительно понравится мужчина, то Alors я si с l'homme удовольствием m'intéresse, перееду в Канаду j'irai и sans буду problème en точно France так ou au же заниматься Canada там бизнесом. et je Возможно, pourrais faire un помогать ему business où je pourrais развивать l'aider его dans son бизнес. business, То à есть développer тоже son много business. вариантов. Да, вы даже готовы Oui, vous êtes même prête à Конечно, l'aider dans son конечно. business? да? Конечно. Oui, bien sûr. Да. Мужчины на западные, они думают, что Les hommes à l'ouest ils женщины, pensent que les славянские femmes женщины, slaves, они более семейные, elles sont что они plus помогают famille, мужчинам, elles aident les что hommes, они не elles ne sont феминистки. pas féministes. Что вы думаете? Qu'est-ce que vous pensez à ce sujet? Ну, это правда. Oui, c'est vrai. Это правда в большинстве своем, потому что наши Dans la женщины plupart des cas, parce que ориентированы nos больше femmes на семью, sont plus orientées vers la на famille, то, чтобы сделать комфорт créer le confort dans la famille, в доме. dans la Это всегда maison, порядок, это чистота, la это всегда все propreté, tout soit en накормлены, ordre, все que tout le monde ait à manger, qu'ils soient bien Ну, habillés. то есть это славянские женщины, они, наверное, изначально так воспитаны, что они Les femmes являются slaves sont хранительницами очага. élevées pour tenir bien soin de la Ну, famille et de la конечно, я maison. тоже, потому что Moi aussi, bien я sûr. тоже воспитывалась в славянской семье. J'ai été élevée dans une famille slave Я et точно так же, je suis pareil. скажем так, настроена, и всегда у меня так было. Ça a toujours été comme ça pour moi. Ну, как бы я не отношусь
отношусь к феминисткам. Да, я Je ne m'intéresse pas au человек в плане féminisme. там образования, в плане там бизнеса, но Je suis éduquée, j'ai un business, к тому, что в семье вот должна mais быть moi je pense женщина, должна qu'une быть femme хранительницей doit очага. être la Ваши protectrice de la родители famille. это пример для Vos вас? parents, c'est un exemple pour vous? Ils sont toujours Мои ensemble? родители вместе, Oui, да, mes всю parents жизнь. sont ensemble toute Да? leur vie. И сколько лет в браке? Combien d'années dans le Ой, мы mariage? же в браке 40 лет. 40 ans dans le mariage. Вау, это красиво. Waouh! И они еще любят друг Et ils s'aiment encore? поддерживают друг Ils друга. sont toujours Да, en они relation? любят Oui, друг ils друга, s'aiment, они поддерживают, ils se ухаживают друг за soutiennent, другом. Они ils уже font в attention. возрасте старенькие, Même но s'ils sont они âgés, как бы всегда ils вместе, sont toujours ensemble. переживают друг за друга. Ils s'inquiètent l'un pour l'autre. Значит, для вас это Pour пример. vous, c'est un exemple. Ну, это как пример, да, правильной Oui, c'est un семьи, exemple конечно, d'une да. famille Но réussie. мои родители не Mais бизнесмены, ce ne sont они pas des простые businessmen, люди. ce sont Но как им des gens удалось вот simples. сохранить на протяжении всей жизни Mais ils ont réussi à conserver любовь и l'amour хорошие toute leur отношения vie, друг к другу et une bonne тепло. relation, une chaleur entre eux. И вы занимаетесь спортом? Vous faites du sport? Что, кроме работы? En dehors du какие travail, ваши quels sont vos хобби? hobbies? Я очень люблю психологию. J'aime beaucoup la psychologie. У меня есть музыкальное образование. J'ai une éducation я musicale. умею играть на фортепиано. Je sais jouer du piano. Что еще я люблю? Quoi Мне d'autre? нравится играть в шахматы. J'aime bien например. jouer Это aux хорошая échecs. игра, да, логическая. C'est un jeu Вот она развивает logique. хорошее мышление. Ça Когда ты développe la занимаешься pensée. бизнесом, то это просто необходимо. Quand vous faites du business, c'est Вот, indispensable мне de jouer aux нравится échecs. путешествовать. J'aime voyager. Это то, что относится к моим хобби. Мне нравится видеть какие-то новые места. J'aime voir de А nouvelles мне очень places. хочется видеть все 7 чудес света. Je voudrais voir les Я 7 уже merveilles du начала, так monde. сказать, двигаться. J'ai commencé Вот. à m'organiser pour ça. Это мое хобби. Ce sont mes это hobbies. то, что вот вам перечислила. А еще что вы меня спросили? Qu'est-ce que vous m'avez Вы demandé? занимаетесь Vous faites du спортом? sport? Спортом? Я стараюсь поддерживать себя в форме. Oui, Мне j'essaye не de me нужно для tenir этого en forme. прикладывать как-то много усилий, Mais j'ai но pas besoin как de бы мне mettre повезло beaucoup в комплекте. d'efforts là-dessus parce que j'ai de la chance et j'ai Да, une bonne спасибо большое. Поэтому, physiologie. чтобы я, скажем так, прикладывала максимум усилий для этого, то нет. Я Non, могу je там fais ходить pas в beaucoup спортзал, d'efforts pour un там sport. раз в неделю, Je могу не vais ходить в спортзал, une fois если par у меня нету semaine. времени. Parfois, j'y vais pas Я parce que j'ai pas le стараюсь вести temps. здоровый образ жизни, то есть J'essaye de правильно tenir питаться, un bon mode de vie. вот, как бы употреблять хорошую пищу, Je mange здоровую. bien. Мгм. Вот. И при возможности, конечно, хожу в спортзал. Так, Et чтобы я quand je peux, je vais à la salle de занималась sport. спортом или там худела, у меня такого нет. Mais j'essaye pas forcément de maigrir ou de tenir И последний вопрос. une diète. Вы можете задавать совет мужчине, Vous pouvez чтобы donner он des conseils aux hommes заинтересовал вас pour на qu'ils vous свидании? intéressent Что sur он une может rencontre? делать, Qu'est-ce qu'ils pourraient faire чтобы вы были... pour que vous soyez он surprise? сделал что-то приятное. Il a fait quelque chose d'agréable. Ну, конечно, я могу сказать Oui, там bien sûr, мужчине, je что pourrais да, dire мне à un homme, нравится oui, там то, то и j'aime ça, то. ça et ça. Скажем, если мужчине приемлемо это, то, конечно, он там, чтобы сделать мне приятно, может, соответственно, там, исполнить мои желания. Oui, un homme pourrait Вообще, bien я не очень sûr люблю это делать, потому remplir что мне mes souhaits, интересно, mais чтобы ce qui видеть m'intéresse, человека таким, je как voudrais он voir есть, l'homme tel на qu'il est. самом деле, да. То есть тогда можно определить, будет Et ли alors с on ним хорошо pourra, дальше je в pourrais жизни définir si on est или fait нет. pour Потому être что если я ensemble. сейчас ему начну рассказывать, что Si je делайте, lui dis пожалуйста, вот exactement это, ce qu'il он doit начнет faire, подстраиваться, alors il va и s'organiser pour faire ça et après потом je ne saurais pas comment qui il est. Quelles sont les erreurs que font les hommes en général sur une rencontre que vous avez какие remarquées? ошибки. Да. Ну, я не знаю. Je sais как. pas. Ну, разные Вспомните мужчины, один, разные ошибки. Рандеву, которое... Vous vous souvenez d'un rendez-vous qui a mal tourné? Очень плохо. Да, было. Ну, для меня очень важно, Pour moi, c'est très чтобы important мужчина не был жадным. que l'homme ne soit То pas есть, если, avare. например, вот было у меня такое рандеву, Parce как qu'une вы fois, j'ai eu говорите, un когда мы rendez-vous, сидели on était assis dans un restaurant и мужчина очень тщательно et l'homme смотрел, что я regardait выбираю. avec beaucoup То есть, вот, d'attention когда ce он que видел, je что я выбираю choisissais. дорогое блюдо, он мне говорил, не-не-не, вот это Et вот si не c'était un надо. repas trop cher, il me disait non, non, de ne pas le prendre. Я не вижу смысла с такими Alors je ne мужчинами vois дальше pas de общаться, sens потому что я считаю, что, communiquer avec ce ну, genre тем d'homme, более на первом свидании такое surtout быть sur не une должно. première rencontre. Да. Вот. Хорошо. Merci. Ну, спасибо большое. Merci beaucoup. Да, пожалуйста.